Киосерка, Киосера, Экосис М2135. Короче, во время работы присутствует легкий фон на изображении. Давай разбираться, подкинули проявку, ничего не поменялось. А потом думаю, давай-ка разбираться. Давай вычищать проявку от тонера. Тот, который засыпали. И вот посмотрите, что с пылесосом. Какой налет внутри проявки был. Такой, как мука. В общем, сыплют просто-напросто говно. Его очень много уходит в отработку. Говно с какими-то примесями. Просто непонятно, с чем это тонер. Дальше. В драме вот корона, тут барабан. В драме вот там в отработке все просто в хлам забивается. То есть одну тубу, заправленную такую вот тонером на каком-то мусоре, аппарат даже не мог отходить. Считай, что больше половины тонера сразу уходит в отработку. Короче, разобрали дырку, выломали плоскогубцами в тонере. Нормальный тонер. Проявку идеально вычистили. Сейчас поставим новый барабан, потому что в старом барабане, от того, что было много отработки, пошли уже борозды, царапины. Лезвие, как оказалось, просто в идеальном состоянии. Сейчас поменяем барабанчик, и аппарат будет работать. Вот такая вот ситуация. В Киосеру засыпайте при заправке нормальный тонер.